и держите то, что мы завоевали, потери своей крови, жизни, на полях сражения Великой Отечественной войны, чтобы вы не поступали э -э -э, так со своей совестью, от всего сердца, а также жили на защиту своей отчизны. Не только на полях сражений, но и в жизни, на полях, на производстве, в службе, в армии. И все вопросы, которые возникают, решали в общем и справедливо от чистого сердца. Мы надеемся на вас, что все же наша старость будет обеспечена вами так, как мы ее заслужили. Я хотел бы обратиться к учащимся в Геннадии Магадану города Наше поколение, нашему поколению пришлось учиться сразу после окончания Великой Отечественной войны. Были сложности, но никогда не было в наших умах того, что нам очень трудно. Все эти сложности были преодолены, и мы призываем учащихся второй гимназии, чтобы на каждом шагу помнили о том, что только знания приносят человеку радость во все времена. В отношении того, что сейчас очень смутное время, но вы должны всегда помнить, что одним из основных есть, есть преданность любви и служение своей Родине. так хочется убить. не жены. А ж батьківщину вміє не жити. Та батька, матір, батько, батько на війні, Огонку до довелося. Не пролети зверцево по стерні. Зітни пристежці, соня чи колосся. Ну почекай, помий, він іще зустріне у житті своїм коханих. Не обминеш, то розсічі плаче, він у шпиталі вигоїть дура. А куля пролетіла над пушки, не слухала вмовляльної травляти. Саме серце влучило таки, ще юну без вуслого солдата. Це портрет мого свекра боянина Максима Івановича. Він закінчив війну у Берліні і приніс додому окрім. Тяжких ран, чотири нагороди найвищого готунку, два ордени Червоної зірки і два е, ордени е, червоного е, да, війни. І е, дуже багато медалей. Надзвичайно була цікава людина, яка стільки розповідала і е, мала право розповідати про те, що. кто говорит, что на войне не страшно, тот ничего не знает о войне. Это письмо написано старшим сержантом Дубининым о моем прадедушке Марусенко Николае. Я хочу зачитать отрывок. Группе разведчиков, которые возглавлял старшина Марусенко, было приказано разведать в ближайшие деревни, только стемнело, разведчики вышли на выполнение задания. Они бо... Там они встретились с двумя взводами фашистов и разгромили их. Утром за деревней послышались выстрелы из леса. Это подходили наши бойцы. Тогда старшина Моросенко приказал вперед в атаку. Разведчики поднялись и бросились вперед. Из домов начали выходить немцы с поднятыми руками. Це фотокартка мого прадіда Андрія Миколаєвича Дроздова. Вона була зроблена безпосередньо перед війною, був справжнім патріотом нашої вітчизни. Спочатку він був партизаном, проте постійно мався на фронт на передову, де був схоплений німецько-фашистськими загарбниками і жорстоко вбитий. от 30 воинов загнали у хрустящую вагонную шахту и засыпали там живцем. Его было посмертно на вырожденных приматами черной звезды, но вы тоже не знали. Вот фотография моего прадедушки. Он э, воевал на войне. Э, много чего я в нем не знаю, но ну, в документе написано, что он был э, пулеметчиком, за ручным пулеметом, э, кавалеристом. И перебывал в плену у немцев с 1942 до 1945 погиб в Польше. Зовут Николай Андреевич. Это мой прадедушка Михаил Симоненко. Его призвали на фронт, когда ему было всего лишь 26 лет. Вскоре его назначили майором и наградили орденом Красной Звезды и многими другими наградами. А это мой дедушка Михаил э, Бонде. Его призвали на франк, когда ему было 23 года. Эм, он дошел до границы Японии и э, получил ранение в спину. Э, к сожалению, за год до моего рождения он умер. Это мой прадедушка Качала Леонид Васильевич. Он прошел всю мировую войну и убежал с концлагеря. Він прийшов сюди і э, жив до 104 лет. Це мій прадідусь Люкчен Іван Іванович. Він був э, командим, командиром отряду. Він був поліметчиком. І ось той Іконостас тут навіть прізвища немає. Тут, бачите, шість фотографій, і всі вони мають підписи. Дуся загинула 43-го року, Петро 41-го, Олександр 44-го, Павло 45-го і Лідія 43-го року. Їх ще під час війни не стали. Вони своїм тілом, своїм життям. захистили нас. Жди меня, и я вернусь. Только очень жди. Жди, когда наводят грусть желтые дожди. Жди, когда снега накрут. Жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, позабыв вчера. І коли листів нема із далечини, Інших вже не ждуть дарма, Стомлені они. Жди меня, і я вернусь. Не желай добра всім, хто знає наизусть, Що забыть пора. Хай повірять мати і син, Що нема мене. Друзі втішаться о тим, Було и про мене. Сядуть в полу при вогні, И ковтнуть вина на души. Они, ты чекай одна. Жди меня, и я вернусь всем смертям на зло. Кто не ждал меня, тот пусть скажет, повезло, понять не ждавшим их, как среди огня ожиданием своим не спасла меня. Как я выжил, будем знать только мы с тобой, ты... Мне кажется порою, что солдаты С кровавых, не пришедшие болей Мы в землю нашу полегли, когда Свято перемоги, віддаючи своє здоров'я і життя, за мирне сьогодення, за мужність, за відвагу, за любов, за вірність слово і за батьківщину, за мирне небо, за, за пролиту кров, за щастя матері, за, за слів і дитини, до вічний вам уклін і вічна слава.